Всем привет! Вы на канале Building Fox. В этом видео я демонтирую унитаз еще советских времен. Демонтирую его без сохранения. То есть у меня были видео, где нужно было сохранить унитаз и что из этого получилось. А в этот раз я намеренно уже его демонтирую перфоратором, разбиваю его на куски. Ну, конечно, хочется, чтобы выкинуть его целиком. Отбиваю всего лишь на все крепления. Крепления там аж 4 штуки. Вот эти вот саморезы, которые идут, крепятся к полу. Старые унитазы, они крепились вот таким вот, проржавел уже саморез, показываю. Крепились к к деревянным брускам, либо же идет под плиткой цельная доска, к которой крепился унитаз. Вот, сверху плитка, и потом еще вдобавок на цементный раствор. Вот, что труба там замазывалась цементным раствором, что сам унитаз, основание замазывалось, садилось на цементный раствор. Вот, оно все крепилось. У меня были такие случаи, что уходило по полдня на демонтаж такого унитаза, но я удивился, что унитаз достаточно быстро поддался демонтажу. То есть поотбивал вот эти вот все места, где крепился унитаз. А задняя часть я даже не отбивал, потому что там была трещина, и я даже пока ничего и не делал. Я отбивал и потом попробовал его пошевелить, этот унитаз, и он, кстати, поддался шевелению, поэтому мне было достаточно легко. Есть такие то ли растворы, то ли в этом здесь получился такой цементный раствор не очень, либо его было не совсем много, хотя по сути вот когда его демонтировал, там под всей площадью находился цементный раствор. Вот сейчас я увидел, что он начал шататься немножко, поэтому я за него взялся и просто отстегнул. Днище там полностью осталось, вот, и остались куски в этой трубе. Это придется все демонтировать. Заказчики попросили сохранить пол, чтобы не менять плитку, но потом, когда они увидели эту плитку, ну я этого уже не покажу в этом видео, пришлось снять все-таки эту плитку, найти что-то подходящее. Нашли эту плитку, вот, и заменили плитку, вот, и потом это все покрасили в один цвет. Было прикольно, есть видео. Вот. Ну, на тот момент, чтобы меньше вот что-то делать, меньше вот этих всяких вот движений, не хотели ничего менять, поэтому я постарался снять, ну, у меня и получилось. То есть все-таки цемент отстал, ну, вот, по чуть-чуть, по кусочкам. Обязательно не забывайте одевать защитные средства. Ну, во-первых, это ваши глаза. Осколки могут полететь куда угодно. Как правило, очки не одеваются до тех пор, пока тебе в глаза что-то не прилетит. Вот мне прилетело, поэтому я и теперь стараюсь вот при таких вот работах, когда понимаю, что может отколоться что-то, в глаза полететь, то я одеваю такие защитные очки. Вот. Ну, получилось у меня это все снять аккуратно, по кусочку, но оно все отставало. Вот. И теперь ручным способом, отверткой, у меня такая есть отвертка, которая неубиваемая. Вот. И молотком я вот это все выдалбывал с трубы. Многие сантехники даже на YouTube говорят о том, что нельзя так делать, может отколоться. Да, действительно,
сам по себе крохкий чугун, но сколько я не долбал чугун, он в принципе такой, на нем еще прыгать и прыгать, грубо говоря. Его не раздолбаешь ничем, то есть он в своих таких движениях вообще никак не поддается, чтобы как-то вот сдвинуться. Мне, допустим, чтобы срезать еще один кусок чугуна, ну, допустим, надо его, вот он мешает, допустим, этот кусок, и его начинаешь отрезать и потом с внутренней части вырезать вот эти куски. Вот, поэтому тяжело он вообще откалывается. Вот, это очень тяжелый кусок. Я не знаю, для каких, ну, такие чугунные предметы нужно было, мне кажется, где-то в каких-то тяжелых машинных организациях таких вот серьезных вот двигать, потому что, ну, в бытовых условиях тут слишком много этого чугуна. Вы видите, если покупаете пластиковые вот эти вот трубы, насколько они тонкие, легкие и удобные в работе. Сам один вот этот чугун, он килограмма 2, а то может быть и 3. Я когда выносил на мусорник, у меня дворник этот чугун забрал, говорит, металл, конечно, заберу. Поэтому этот чугун пошел на благое дело, в металлолом. Вот. И в принципе, да, может быть, бояться стоит в том, чтобы не развалить ничего, все остальное, но по сути, если вы даже отколите еще одно соединение чугуна, ничего в этом страшного нет. Ну, откололи, так это кололи. А вот снимется этот предмет и заменится на пластиковый, будет то же самое и намного эстетичнее. Потому что если смотреть на вот эти предметы, которые удлинители, трубы крашеные, перекрашены несколько раз, и литье у них далеко не высшего качества, поэтому терять тут нечего. Но самое главное, не забывайте беречь глаза. И еще вот когда находитесь при открытой канализации, там всегда идут газы. Газы эти вредные, ядовитые. В свое время я как-то подхватил эти газы. У меня была тошнота, рвота, поэтому закрывайте нос, рот противогазом или респиратором. Также вот сильнейшие газы, они давят и на глаза. В принципе, противогаз иногда вот тоже нужен. Но здесь, на удивление, то ли рабочий день был, что люди все на работе, то ли это малоэтажка, поэтому таких ядовитых газов не было, все было открыто, двери на распашку, окна на распашку, поэтому, ну, слава богу, меня это все пронесло. Не было никаких у меня осложнений со здоровьем, поэтому, ну, я вас предупреждаю, что вот такое может быть с этим. Видите, что основание, оно полностью вот уже, видимо, унитаз подтекал, основание, ну, такое вот, черное, превратилось в ржавчину. Поэтому плохо, когда унитазы так вот всю жизнь подтекают. Мне кажется, иногда лучше заменить один раз, нормально его установить, чем вот такие вот проблемы иметь, и все равно ты эту проблему когда-то, ну, будешь решать. Я думаю, что вот эта вот труба задняя, которая выходила с унитаза, она лопнула в самом начале при установке, когда устанавливали сам унитаз, потому что, ну, обычно такие трубы лопаются в самом начале. Ну, видите, что труба очищена полностью от всех вот этих цементных растворов, вот этого фарфора и отложений. Она полностью очищена. Вот это пятно осталось. И, кстати, если бы не меняли плитку, то это пятно бы торчало бы, потому что
новые унитазы, они с новым основанием, и они по-другому смотрятся. Ну, видите, что, в принципе, менять не так сложно. Иногда, конечно, бывает трудно, но у меня это все получилось достаточно легко. Всем спасибо, на этом все. Подписывайтесь. Всем пока.